самых сложных. У меня был очень тяжелый жребий, все лидеры моей группы были. Я не отдал ни одного балла, я считаю, что там была моя лучшая форма. Ну и Осло. Осло тоже складывалось тяжело, потому что я пропустил Олимпийские игры в Токио, и моя главная мечта, цель была доказать, что это было недоразумение. Вот, так что получилось. Так что все по-своему сложные. Роман Валасов, а какой у вас самый коронный прием? Задний пояс. Да, партере. Вот то, что я делал, это то, что я делаю всем, и это мой коронный прием. В каких странах вы были всего? Много, очень много, мне сложно даже так ответить, практически, наверное, всю Европу, ну, 20-30, наверное. Сколько у вас медалей? Медали, наверное, надо сказать, что самое главное у меня есть две, они в копилке, они здесь сегодня, вы с ними сфотографируетесь, две олимпийские золотые медали. В каких городах ты был? Ну, это такой же вопрос, как пространный, да, практически во всей России. Еще три вопроса максимум, все. 3 вопроса. Ну давай 3. Стань тогда. Уже задавал, все, достаточно. Давай ты. Как стать олимпийским чемпионом? Красавец. Ребят, надо хотеть. Когда ты хочешь, когда ты имеешь большое желание, ты все будешь делать. Еще раз повторю, что не бой горшки обжигают, и у каждого из вас есть шанс стать олимпийским чемпионом. Главное это захотеть. Главное избавиться от трудных привычек. Ребят, сейчас, внимание, на пути к большой цели у вас всегда будут отвлекающие факторы. Люди будут многие толкать вас пойти погулять, пиво попить. Ни в коем случае. Раз поддадитесь, все, это войдет в привычку. Отказывайте себе. Ребят, все успеете. Вот здесь это миг, это короткий миг в вашей жизни. Используйте по максимуму. Только тогда, только тем воздается, кто все здесь умирает полностью. И тогда Бог вас награждает в олимпийской медали. Поэтому отказывайтесь от вредных привычек, от вот этих всех спайсов, пива. Это все гадость. Не ведитесь на это все. Договорились? Не надо. Тогда у вас будет больше шансов. Роман Власов, а вы знаете историю борьбы и кто его создал? Еще раз кто? А вы знаете историю борьбы и кто его создал? Историю борьбы? Ну, а ты знаешь, ну-ка скажи. Интересно. Давай, рассказывай. Раз спрашиваю, значит, да, значит, знаешь. Не знаю. Вообще, хочу сказать, что символ борьбы у нас сегодня Иван Максимович Поддубный. Это чемпион чемпионов, это человек, на которого мы все равняемся. Вы знаете, про него пишут книги, фильмы снимались. Поэтому считаю, что Иван Максимович родоначальник традиций победных в нашей стране. И считаю, что все должны его знать. Еще, учитывая, что ты представитель своего народа, Якутии, ты должен знать историю своей Якутии, своего города Якутска. Знаешь ты своих чемпионов? Можешь назвать их? Давай. Кто у нас якутские чемпионы? Скажи. Якутские чемпионы, кто знает сразу? Олимпийские чемпионы. Да. В каком году выиграл, Роман? В каком году Павел Пенигин выиграл? Надо знать, ребят. В каком году? Давайте, кто ответит правильно, В каком году? подарок от меня. 76-й. Молодец. А Роман Дмитриев? Роман Дмитриев в каком году стал олимпийским чемпионом? 72-м, 76-м. Двукратный, то есть? Нет. Молодец, принимается. Тебе футболка будет. Футболка. Да, футболка. Хорошо. Аплодисменты. Ну что, давайте предпоследний вопрос. Давай. Роман Власов, вы сами захотели пойти на этот спорт? Уже отвечал, но еще раз повторю, мама моя дала меня в борьбу, когда тренер пришел в школу. У меня выбора не было. Ребята, внимательно слушайте. Так, все, последний, завершающий, крайний вопрос. Давай, ставь. Ты, да, хотел задать вопрос? Секунду. Давай. Иди в школу. В греко-римской борьбе нельзя ногами бороться. Почему? Ну, потому что борьба греко-римская одна из самых чистых, честных видов спорта. Без привлечения, да. Это испокон веков пошло. В вольной борьбе можно ногами, греко-римской нельзя. Такие правила изначально были.
нет у нас ни подсечек, ни захватов за ноги. На самом деле очень много споров. Вольная борьба, греко-римская, что сложнее. Каждый вид спорта по-своему, каждый вид борьбы по-своему сложный. За желтую. У нас в греко-римской борьбе больше приемов